Да, это может быть не совсем современный дизайн, но тем не менее. Когда итальянцы его разрабатывали, они шли от нашего первого холодильника Орск. Все его прекрасно знаете. Такой кругленький весь, пузатенький. Вот он, пожалуйста. Вот в новом обличии наш старый пузатый холодильник Орск. Ничего квадратного. Все круглое. Верхушка, бока, ручки